К другим темам. Впереди еще одна череда выходных и праздничных дней. И в целях профилактики правонарушений, в том числе в сфере безопасности дорожного движения, сотрудники ГИБДД проводят профилактические мероприятия. Виталий Абрамов с подробностями. Маган хоть и является пригородом столицы, но расположен достаточно далеко и обособленно. Обслуживает территорию лишь один участковый. К сожалению, именно пригороды Якутска нередко попадают в сводках дорожно-транспортных происшествий. Автомобилисты, проживающие там, позволяют себе садиться за руль в состоянии алкогольного опьянения. В этот день на улице поселка вышли 5 совместных патрулей в количестве 11 человек. Маган встрепенулся. Сотрудники полиции ставили первостепенной задачей неоднозначное наказание нарушителей, а профилактику. Разъяснение гражданам последствий за допустимые нарушения и ответственности за них. Так были проведены профилактические беседы с населением на тему безопасности детей на дорогах. К примеру, 13-летняя Даша свободно катается на скутере по проезжей части. А по закону управлять мототранспортом могут только граждане, достигшие 16-летнего возраста и соответствующими категориями в водительском удостоверении. Потому что мы хотим, чтобы девочка ваша была жива, здорова и невредима, чтобы в вашу семью не пришло горе. Нет, мы так-то она не ездит. Поэтому просто вас просим, хотим такую памятку вам вручить, вы, пожалуйста, почитайте. Также полицейские пообщались непосредственно и с юными жителями поселка. Дети на улице с большим интересом окружали сотрудников, задавая различные вопросы. Если сравнивать с прошлым годом, у нас в прошлом году было 10 дорожно-транспортных происшествий зафиксировано. На сегодняшний день этого года уже 15. Госинспекторов по поселку сопровождал участковый уполномоченный. Всего в ходе мероприятия сотрудники полиции обошли порядка 50 домов и дворовых территорий и распространили около 300 профилактических листовок. В основном с теми лицами, кто является, в общем-то, в зоне риска находится. Это в основном дети, несовершеннолетние, которые ездят на автотранспорте, на мокиках, на велосипедах. Подобные мероприятия запланированы и в других пригородах столицы. В праздничные дни госавтоинспекция вновь будет нести службу в усиленном режиме. Совместно с инспекторами ГИБДД в выходные дни на постах ДПС будут работать сотрудники ОМОН, кинологи, а также общественные инспекторы. Виталий Абрамов, новости столицы.